Так. Электролюкс, блять. Гелючина, тихо. Так, сделаем обзор на электролюкс радиатор. Гелюшечка. Гелюнушей будем делать. Так. Гель, осторожнее, у меня ножик. Убери руки. Отойди. Так. Вот, ёб твою мать, его еще и собирать надо, блядь. Пиздец. Вот уроды ебаные. Гель, иди кушать, пока солнышко. А мы достанем. Опа. Камин этот. Опа. Чеки. Так, все достали, да? Больше возьмем. Не-не-не, Гелечка, отойди-ка. Нам электролюкс, типа нам на рынке масляных радиатор, но первый. Да? Гелю, иди. Гелечка, иди туда, к маме иди. Все тихо. Так, это понятно. Так, надо собрать. Гелечка, отойди-ка. Моя хорошая. Так, так, так. Чминг, мамданг. Так, это берем, наверное, сюда. Вот так, чпун. Гель, убери, отойди отсюда. Гелечка. Так, посмотрим. Гель, не трогай. Гелечка. Гель, иди, отойди отсюда. Рассматриваешь. Гель, хватит его крутить. Гель, отойди. Так. Так, давай останавливаем. Белая река. Так, это... Листва ходит. Все, Гелечка, подожди-ка. Геля кашу будет? Или не будет Геля каши? Пойдем кашу, да. Тебе каша оставить или все? Там. А? Нет. Не слышу. Нет. Хорошо. Я тогда всем Гелину кашу, да?
Облом. Холодит дождь дождем. Папе. Молочную рисовую кашу будешь? Не буду. Я же сказал. Ир, не надо. Не крути их. Хотя крути как хочешь. Гель, не надо крутить. Что ты крутишь-то? Че такие руки у тебя, как вот мой мандец? Перестань, пожалуйста. Не надо трогать. Отойди. Гелечек. Ой. Ой, блядь. Начинает раздражать. Не надо это крутить, Гель. Зачем крутишь? Все, отходи. Okay. Все, Володя. Все, отойди. Гельчик. Все там больше ничего.